привет, ребят, с вами Миньон. И сегодня мы продолжаем обозревать моды на Майнкрафт 1.8.8. Так, ну вы спросите, зачем вот этот домик стоит? Я вам сейчас скажу. Переключаемся в геймоде, и вы узнаете, что этот мод добавляет. Вот так, нажимаем левой кнопкой мыши по двери. Надеюсь, все слышат. Надеюсь, видео будет это слышно. Слышите? Это типа мы стучимся. Это подойдет только для мультиплеера. Ну, в смысле, как вам подвели, да? Или вы бьете его, как зомби. Да. Это сделал тут такой импровизированный домик. Допустим, тут ваш друг там что-то делает. Вы такие думаете, это ж Майнкрафт более реалистичным становится. Вы такой думаете, так, как бы мне к нему попасть? Берете. Он это слышит, открывает вам дверь и все. Ну, как бы реалистичности добавляет немного. Так. Давайте там сюда. Так. И вот что добавляет этот мод. Также я в прошлом выпуске забыл вам сказать, что еще работает рандомный комментарий. Также не забывайте писать про мои ошибки. Там есть, там, я что неправильно говорю. Ну, короче, вы поняли. Ну и на этом все, наверное. Также вы видели в начале рекламку маленькую. И вставлю, надеюсь. Ну и все как бы. Просто стучимся и все. И также в этот день, вот сейчас я выложу 2 ролика. Или даже 3. Потому что, ну как бы, я 2 дня не вылаживал ролики. Но и не собирался вылаживать, потому что у меня времени вообще не было. А я буду четверг, пятница, суббота и воскресенье. Я повторяюсь. Ну, может быть, в четверг не будет, но это вообще в крайних случаях. Ну и на этом все, ребят. Сейчас, подождите. Для начала надо покушать. Ой, как же не покушать? Кушаем. Ой, звуки вообще надо унизить. Музыка. Это вот так. Ну все, надеюсь, вы эти звуки слышали. Повторяю еще раз. Смотрите. Я даже на 100 поставил. 100. Слышите? Это мы стучимся в дверь. Это ж прикольно. В следующем видео тоже будут обзор модов. Я тоже там выбрал такие классненькие моды. И не пишите мне в комментариях, типа, что ты крадешь, отписка, дизлайк. Ребята, я хочу, чтобы вы посмотрели и от чего-то, какого-то ютубера лица, и от моего лица. Поймите. Ну и мод какой-то слишком очень маленький, поэтому я повторяюсь, что будет 3 видео или 2 видео. Но вообще будет 2 видео, но скорее всего 3. Вот так вот. Я надеюсь, успею все смонтировать и выложить. Ну, а с вами был Миньон. Мы обозревали мод на... Как бы так сказать? Стуканье в дверь. Как-то так. Ссылка на этот мод, конечно же, будет в описании. Под каждым обзором мода будет ссылочка в описании. Там заходите, скачивайте, устанавливайте. Надеюсь, все знают, как устанавливать. А с вами был Миньон. Всем пока-пока, друзья.